ГСП онлайн. Городские новости сейчас. В Ухте отметили День России. Государственный праздник традиционно начался на стилобате городского дворца культуры. На сцене выступили танцевальные коллективы и вокалисты. И народники, и эстрадные певцы в этот день выбрали репертуар патриотической направленности. Но если кто-то учил, как родину любить со сцены, то другие решили поддержать свою страну активным времяпрепровождением и выступили за здоровый образ жизни. Стандартный концерт ухтинских коллективов. Они продолжили участием в акции «Велоночь». Идея ухтинцам пришлась по вкусу уже давно. В нашем городе вечерняя массовая велопрогулка стартует уже в 4-й раз. Во-первых, всех с праздником, хочу поздравить с Днем России и с велоночью. Я первый раз катаюсь, у меня первый заезд. Мой супруг, он уже второй, да? Второй заезд. Вот. Ну, конечно, положительные эмоции, чувство радости, сплоченности, гордости за свою страну. Мне очень давно хотелось попасть, несколько раз уже видел это, но мы обычно с детьми пока не могли себе позволить. Вот на сей раз жена осталась с младшим, а вот со средним вот мы выезжаем. Жду, наверное, каких-то новых эмоций. Просто заняться даже для себя спортом, выехать, как-то с друзьями проходиться. И пока кто-то готовится к старту на своем обычном велике, другие демонстрируют чудо инженерной мысли. Константин Смирнов из подручных средств соорудил велоколяску. Теперь вся семья в полнейшем восторге. Ну, собственно, все. И там в гараже пошел процесс, варил, пилил. И сделал из остатков велосипедов, которые нашел у себя в подвале, также в гараже. Все сделал, катаемся, ребенку нравится. Сюда ставится детское кресло, пристегивается ремнем. Сзади там врубается музычка, любая флешечка вставляется и все, да. Я так очень рада, он сделал за 3 дня, поэтому на самом деле это очень помогает. То есть я езжу на своем велосипеде, он, естественно, с ребенком. Жаль, 2-летняя Кристина не оценит удовольствие поучаствовать в этом грандиозном мероприятии. Родители побоялись вести малышку в хмурый ветреный вечер на улицу. Поэтому с папой Костей кататься поехал плюшевый Михаил. Но тех, кто все же рискнул стартовать с детьми, успокаивают. Все правила безопасности соблюдены. 30 волонтеров говорят о них каждому, кто прошел регистрацию. Самое главное правило – это то, что вы едете не на скорость, а на удовольствие. Нельзя обгонять машины милиции. В итоге 10 километров по городу в сопровождении машин ГИБДД и заряд бодрости и веселья. И даже несмотря на дождик, заставший велолюбителей в пути, примерная цифра участников перевалили за 2000. Напомним, в прошлом году регистрацию прошли 1600 человек.